Здравствуйте. Система готова к работе.
Осторожно, вираж вправо. Вираж вправо. Затем держитесь левой полосы. Держитесь левой полосы. Скоро снова под танки. Снова слышать разрыва в конце. А бойцу молодому передали из дому небольшой голубой треугольный конверт. Держитесь правой полосы. И как будто не здесь ты. Если почерк невесты на кольце третий выезд. Или пишут отец твой и мать. Но случилось другое, видно зря перед боем. Съедьте с кольца. Поспешили солдату письмо передать. Там стояло сначала: извини, что молчала, ждать не буду, и все, весь листок. Только снизу приписка: уезжаю не близко. Лишь спокойно воюй и прости, если что. Вместе с первым разрывом парень крикнул тоскливо: почтальон, что ты мне притащил? В треугольном конверте за минуту до смерти пулевое ранение я получил. Он шагнул из траншеи с автоматом на шее. Он разрывов беречься не стал. И в бою под Сурою он обонялся землей. Только ветер обрывки письма разметал. И в бою под Сурою он обонялся землёю. Только ветер обрывки письма разметал. Прямо. Закат, как сталь клинка. Свою добычу смерть считала. Ой, будет завтра, а пока взвод зарывался в облака и уходил по перевалу. Отставить разговоры вперед и вверх, а там ведь это наши горы. Они помогут нам, они помогут нам. А до войны вот этот склон немецкий парень брал с тобою. Он падал вниз, но был спасен. А вот сейчас, быть может, он свой автомат готовит к бою. Отставить разговоры вперед и вверх, а там ведь это наши горы, они помогут нам, они!
здесь и собран весь. И ждешь заветного сигнала. И парень тот, он тоже здесь. Среди стрелков из Эдельвейс. Их надо сбросить с перевала. Отставить разговоры, вперед и вверх, а там. Ведь это наши горы, они помогут нам. Они помогут. Прямо. Затем съедьте в танковой бригаде не приходится тужить. Очнулся я в болоте, очнулся я в болоте, очнулся я в болоте. Глядь, вяжут раны мне, а танк с броней пробитой, а танк с броней пробитой, а танк с броней пробитой догорает в стороне. Братцы, Люба, Люба, братцы, жить в танковой бригаде не приходится тужить. И вот нас вызывают, и вот нас вызывают, и вот нас вызывают в особый наш отдел. Скажи, а почему ты? Скажи, а почему ты? Скажи, а почему ты вместе с танком не сгорел? Ой, Люба, братцы, Люба, Люба, братцы, жить в танковой бригаде не приходится тужить. Вы меня простите, вы меня простите, вы меня простите, это я им говорю. В следующей атаке обязательно Прямо. Сгорю. О, Люба, братцы, Люба, Люба, братцы, жить в танковой бригаде не приходится тушить. О, Люба, братцы, Люба, Люба, братцы, жить в танковой бригаде не приходится тужить. Вот и день на исходе, день как день напролет.
краю проходит, отправляясь на взлет. Не салютом проводит движением руки. Мы обычные люди, необычные реки. А под крылом, все белым, белым, бело, замело. Я загадал, нагадал, что не случилось, сбылось, что не было. Снег идет, снег идет, летчик летит и поет. Полет нормальный, а снег идет, хорошо, что кто-то ждет на точке дальней. Конечно же, мы не можем не вспомнить сегодня творчество Владимира Семеновича Высоцкого, который так много песен написал о войне. И известно, что даже фронтовики, которые прошли войну, писали ему письма и спрашивали, в каком полку вы служили, в какой дивизии. И не тот ли вы Высоцкий, с которым мы служили в одной роте. Он
сам когда-то об этом рассказывал. Мы хотим вам спеть песню, которая называется «Жил я с матерью и батей». Песенка. Тот сосед, что слева мне, говорит: послушай, парень, у тебя ноги-то нет. Как же так? Неправда, братцы. Он, наверное, пошутил. Мы отрежем только пальцы. Так мне доктор говорил. Слева все смеялся, все шутил. Даже если ночью бредил, все про ногу говорил. Издевался, мол, не встанешь, не увидишь, мол, жены. Поглядел бы ты, товарищ, на себя со стороны. Я к тому, который слева, ну просто в глотку перегрыз. Умолял сестричку Клаву показать, каким я стал. Вот был бы жив сосед, что справа, он бы правду мне сказал. Спасибо большое.
тебя. Жизнь вдаль.
ты тебе, родной, доплыть бы хотя когда-нибудь. Где-то далеко, где-то далеко идут грибные дожди. Прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, наклонясь до земли. Где-то далеко в памяти моей. Держитесь, правый глаз. Сейчас, как в детстве, тепло. Второй выезд. Я прошу, хоть съедьте с кольца. Грусть моя, ты покинь меня. Облаком, сизым облаком, полети к родному дому. Осторожно, вираж влево. Вираж влево. Вы прибыли в пункт назначения. Пули свистят по степи, только ветер.